Всем привет! Сегодня с вами Лёша и мой канал. Сегодня у нас будет, как вы догадались, как догадались, сегодня будут нерабочие лайфхаки снова. Я буду их проверять. Будете? Хочешь кушать? Нет, не хочет. А если... О, сырая треска. О, все, сидите. О, целуются. Мило. Ладно. Что здесь? О, да, ты чё? Нифига себе, здесь домище. Никогда таких не встречал. Сундучок. Ничего полезного. Здесь тоже ничего полезного. Только кровать. Ладно. Смотрите. Сейчас Сейчас, погодите. Если сбросить зелье вреда, это будет мой лайфхак. На корову с большой высоты, вот примерно с такой, если она на месте стоит, конечно, то и не будет наноситься вред. Лайфхак. На. Это замедление, блин. А я хочу зелье вреда. Вот, зелье вреда. 2-й уровень. Блин. Это пузырек. Где зелье вреда? Зелье отравления. Эти. А если зелье вреда? Где зелье вреда? Давайте зелье слабости. Где эта корова? Проверим. Оп. Оп. Не работает что-то. А если так... Нет. Не такое зелье. Везение. Слабости. Слабости. Давайте зелье вреда. Попробуем. На. Даже так. Интересненько. Сейчас, погодите. Вот, все. Пришел. Так, что он? Еще хочу свои лайфхаки проверить. То есть, один лайфхак блогеров. Сейчас построю портал в Эндермир. Ой, какой Эндермир? В ад. Точно, в ад. 200. Огнево берем. Сейчас, где огнево? Вот оно. Огнево. Оп, оп, оп. Ой. Вот так вот где-то. Портал. О! Перемещаемся. О! Жесть. Все лагает. Лагает что-то. Ладно. Смотрите. Сейчас я вам один секрет покажу. Только мне нужна вода. О! Смотрите. Просто так нельзя воду разлить в Эндермире. Ой, какого Эндермира? В аду, блин. Смотрите, да, нельзя разлить. А если взять котел, залить туда воды, здесь вода есть, здесь можно охладиться. Вот, например, как залезть-то? О, наконец-то. Я думал, я уже жирный. Блин. Ай, больно. Чё тут потоп? Ё-моё. Сейчас исправим. Да блин.
Как? Как мне это делать? Все, закрываем. О, все. Предоращено. Там еще надо исправить. Блин, там ничего не видно. Почти есть. Ух, все. Здесь вообще все залито лавой. Смотрите. Сейчас сюда поставлю котел над лавой. Не поставился? Нет. Да ё-моё. Если сюда залить воды, ничего не произойдет. Ладно. Сейчас мне надо быстро проверить. Поставился? Блин. Не успеваю. Ладно. Jingle bells, in the bango bells. О! Так. Я хочу кое-что проверить. Где удочка с этим сушеными грибами? Где? Алло. Где? Не вижу. О, нашел. Из суши грибов. Хочешь? Хочешь? Давай, садимся. Блин. О, едем. Едем. Пам-пам-пам-пам. Если убрать, то не поедем. Едем. Я даже кнопки не держу. Он просто сам хаотичен. Куда я поворачиваю мышкой, туда он и идет. Это же лавомерки. Так, а если в лаву зайти? Ничего не будет? Интересненько. Вот так вот. Нифига себе. Он был... О, пошлите. За мной. В погоню. Вы идете там? Понятно. Отстал. Не-не-не-не-не. Блин. Садимся. И едем. Едем. Так. А им нельзя управлять? Ну, только удочкой. Понятно. А если сюда зайти? Ему ничего не будет. Он синий становится. Офигеть. Понятно. Значит, ему не... А если еще раз проверить? Так, идем. О, хорошо. Идем. Блин. Он сюда не пролазит. О, нифига себе. У него жидкие не избавляются. Интересно. Ладно, пошлите по лаве. Тихо, блин. А если просто, просто выбросить? Все. И нету ничего. А если взять удочку с морковью, ничего тоже не будет. Ладно. Поехали в какое-нибудь место сейчас. Припаркуемся быстренько. Вот здесь вот. Вот здесь вот. Оп. Вот здесь ему оставлю. Пусть жует. Понятно. Блин, как я медленно иду. Блин, хочется посмотреть себя со стороны.
Нифига себе. Без курсора дело это как-то так себе проходит. Ладно. Ой. Ладно, давайте бутылочку меда запьем и гнилой плоти. Думаю, хорошо. О, нормально. Jingle bells, Hindu Gambudins. Блин, синий огонь. Смотрите, как я горю. Блин, жесть. Что это за огонь? Сейчас, погодите. У меня голод настает. Ну ладно. Jingle bells, Hindu Gambudins. Лечу на самый верх. Нифига себе. Jingle bells, Hindu Gambudins. Тортик. Блин. Их можно здесь есть? О, хорошечно. Джингл-бенс. Джингл-бенс. А как взять этот предмет? Так, погодите. Это не это. Ну как... Блин. Ладно, мне, короче, надо выбираться. Выбираться надо. Блин, я когда-нибудь Ну, давайте когда-нибудь я сделаю проект Метель. Давайте. Проект Метель. Знаете такую игру? Метель. Про маньяка. Я думаю, что не знаете. Так что в следующем видео я, короче, буду делать. Это проект Метель. Вот здесь вот где-нибудь. О, плоский мир. Как раз. Так, надо деревню искать. О, нашел. Сейчас быстренько подлечу. Jingle bells, Hindu Gambudins. Смотрите. Вот здесь вот хорошая площадь будет. Только здесь жители, они могут сюда зайти. Так что в следующем видео я как-нибудь постараюсь, чтобы они не зашли туда. Сейчас скопирую этот блок как-нибудь. А как скопировать? А эту? Нет. А как? Ладно, вот на этой территории будет делаться. Давайте сейчас как-нибудь основу сделаем. Пол у нас будет из таких досок еловых. Смотрите, у нас не... Первый у нас Алан будет. Алан. Знаете Алана? Алан, короче. Вот с него все и начинается. Вот первая наша комнатка будет. Сейчас только здесь платформу сделаю. Так, она должна быть небольшая. Там разные предметики всякие. О, вот, все. А в одной комнате должен быть маньяк. Ну, типа зомби. Но зомби не будет на нас нападать, потому что мы в креативе. Это же проект все-таки. Понимаете, да?
Вот так вот платформу сделаю. И сейчас еще стены. Стены будут из дубовых досок. Но это же все-таки проект Метель. Сейчас быстренько сделаю. О! Я буду списывать, как у этого. Как называется? У Топси, да. Топси. Так. Топси он тоже, короче, делал. Проект Метель. Так и я буду делать. Так. Здесь вот будет дверь. За ней будет стоять маньяк. Но это как-нибудь потом сделаю. Как я по памяти помню, я играла в Метель. Как я по памяти помню, там, короче, в другой комнате, вот здесь вот. Вот здесь вот. Ванна должна быть. У меня будет из досок. А этот, как его? Как называется-то? Уже не помню, короче. Как называется-то? Жертва, точно. Она должна быть лежать здесь. Так как у нас здесь все стандартное, значит, и как бы, ну да, понимаете сами. Оп, оп, оп. А здесь будет заколоченное окно. Вот здесь вот так вот, вот так вот. Вот так вот. Пока ванную делаю, стены. Сейчас еще кое-что сделаю. В принципе, у меня еще есть сколько минут? 8, например. Ну и все, можно, в принципе, ролик заканчивать. Я спросил у Кати, сейчас скоро час будет, и мне надо собираться в школу. Ну, я сейчас быстренько здесь ванну доделаю. Да блин. Стены доделаю. Окна сделаю. И, короче, понимаете, да? Заколоченные окна там. Так, где стеклянные? Где... Не стеклянные панели, а просто стекляшки. Стекляшки где? Вот. Стекло. Смотрите. Сейчас вот так вот ставим. И таблички. Таблички, таблички, таблички. Где таблички? Где таблички? Пишем. Б. Смотрите, вот так вот. Вот так вот. Заколоченные окна, короче. Теперь делаем из какого? О, вот. Из этих блоков делаем потолок. Ну, у нас же метель. Там же все из снега. Так что за улицей будем там снег делать. Думаю, он не растает. Ну, в принципе, сегодня все. На этом могу я закончить. В следующей серии продолжу проект Метель. Всем спасибо. И всем пока, ребята!